Тун-тун. Сейчас попьем кофе. Запасы разные. Продовольственные. Сами делали. Это для борща заправка. Огурчики бочковые. Бочковые огурцы. А это, наверное, Инга, что это такое? Это яблочный пирог. Джем, типа, или пирог. Тут помидорки всякие. Запасики. Пойдем в машину. Привезли разные, тоже привезли запасы. Шпротики тут. Это, наверное, сгущенка. На, Инга, поснимаю, я пока разожгу. Кастрик. Все видно. Пусть разгорается. Я хочу протереть дверьку. Инга, где взять тряпочку? Там домой тебе не надо взять? Нет, тряпочка вон есть. Видишь, вон, Саша, где огурцы. Внизу видишь. Угу. Так, я хочу посмотреть, в каком состоянии.
спалим пока.